Давайте милиция с народа. Давайте, давайте. Все, теперь Ведом. можно сказать, что часть ВВ официально стала оплотом Российской Федерации. Теперь главное, чтобы сами ВВшники вышли и приняли присягу российской федерации. это ну так что тут? А кого вы убили, что травмы? Мы знаем, да. А, черная лента, лента у кого-то есть, надо лента на черную ленту. Да не надо да, на Подожди, что он сказал? Ну траур, Донецкий черную ленту. Да мы Нет, не, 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 не виноват. Там не было черной ленты. Вот так помещу. вот закручена проволока, а? Это вот так вот финансирует государство так люди, да? Ага, и это за это государство вы готовы умирать и стоять, да? За этих масонов, да, гребаных будете стоять, да, которые незаконно. Стойте, стойте, давайте не провоцировать. Мы да не, нет, Мы, должны... Кому налог я плачу, стойте, говорю? Пожалуйста. А что, давайте. мы кричать не имеем права. Тебя отдели с иголочки, для кого? Да, для, для, этих масонов гребаных, да, говорю, что там стоит? Браток, а черной ленты нету на флаг. Вы да на флаг. есть там. Где?

Так где они? Сюда, к нам приедут, прям сюда. Может да, славится. Понеслайв, сказали, что перфок наш сказали, что ну, если у вас кто-то начнет приедет в другое подразделение, они станут хорошо. Да их начали улавливать, и вообще как бы у них понятных Собор, Донецкого, у них вот этого нейского вот этого понятия. Брата задержали, все. То есть... Паскать. Зачем паскать? Ну, это, ну, это ваше усмотрение. Давайте лучше поближе. А -а -а -а. Это, вот того, зови в касске. Иди сюда. Леша, иди сюда. Олег, Олег, пока Иди сюда. Вот сейчас вот нас ходит.